Всем привет, на связи проект Siberian Drummers, меня зовут Михаил, и сегодня мы делаем реакцию уже на русскую песню русской группы, всем известной, очень кайфовой. Правда, я никогда особо ее не слушал, не потому что мне там что-то не нравится, но просто вот так случалось, что у меня были какие-то другие, я попал на волну там, например, других исполнителей, слушал их, там дико фанател, и, соответственно, как-то группа Кино вообще прошла мимо меня, кроме каких-то основных песен. Но вот эту песню я не слушал, по крайней мере, какие-то старые варианты я помню, там куплета припева, да, но вот это вот в новом таком, получается, 21 год, концерт, и давайте послушаем в новом звучании. Здесь очень классная линия барабанов будет, она очень прямолинейная, такой диско-бит. Послушаем, кайфанем и заодно проанализируем игру. Еще хочу что сказать, что в таких жанрах, естественно, здесь не нужно наворачивать, не нужно после каждого такта делать какие-то сбивки. Здесь нужно четко держать ритм, да, потому что все-таки у нас у барабанщиков это основная задача. Как бы круто вы не хотели там играть чопы, там заполнение и так далее. Все-таки если вы плохенько играете грув, он у вас не качает, у вас идет рассинхрон, какие-то флемы там и так далее. Это все очень-очень плохо, и, конечно, делать нужно большой упор изначально на то, чтобы вы могли играть хорошо грув, да, а потом уже в контексте совершенствовать свои сбивки. Поэтому такой жанр, вроде музыка простая, но попробуйте сыграть, да, именно в коллективе, чтобы все это звучало и прокачивалось. Здесь так же, как с попсой, в принципе. То есть вроде звучит просто, начинаешь играть там в трио, в квартет, там, ничего не работает, ничего не качает. Нужно как-то что-то включать воображение, включать навыки свои аранжировщика и, собственно, что-то там дорабатывать, чтобы это все пульсировало, качало и давало бит. Давайте слушать и посмотрим. Блин, жалко очень прерывать, но жанр располагает, то есть какие-то комментарии вставлять. Вот это вот вот эти вот классические чисто вот таких 80-х годов, да, вот попсу слушаешь и такую музыку. То есть бит идет, а сбивка как бы поверх него, то есть хэт качает там, то есть вы как бы все равно играете и то есть не бросаете вот эту пульсацию, да, саму, в общем, и вот эта мелодия, шикарно, очень красивая мелодия, прям супер. Собаке палку и кости, каждому волку зубы
чума, просто песня супер вообще. И вот вообще просто вот в таком звуке очень круто звучит все. Очень мне понравилось. И, соответственно, задача барабанщика, вот он валит бит, то есть у него идет прямая бочка, четверть, та-та-та, та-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 та, то есть и получается акцентированный удар в хай-хет, потом, ну, конечно, первая 16-я, и бэкбит, малый барабан. Сбивки все основаны. То есть, если брать 4 16 ноты, играется 2 16 и пропускается та-да, или туду-туду-туду-па-туду-ту. То есть, одной рукой он там играл на пэдах различных. Вот, и просто 16, то есть фирменный знак любой рок-музыки, да, то есть 16 ноты. То есть, опять же, дам несколько советов классных, кстати, пришли в голову, у меня здесь как раз ноты есть. Значит, чтобы круто играть рок-музыку, если вы играете рок-музыку, да, или планируете ее играть, поскольку она вся состоит из 16 нот, то есть, соответственно, нужно обязательно это знать, то есть вы можете тренироваться, брать 16 ноты, та-та-та-та-та-та-та-та, три та-та-та, ча-та-та-та, и, соответственно, акцентировать так называемое обращение, то есть сначала на первую ноту, та-ту-ту-ту-та-ту-ту-та-ту-ту, потом вторую, та-ту-ту-та-ту-ту-та-ту, потом на третью, та-ту-ту-та-ту-ту-та-ту, и потом, ну, то есть я здесь что-то не ошибся немного, короче, вот, и получается вот так вот тренировать различные акценты. И в такой музыке, особенно когда вы играете постоянно, то есть пульсацию с 16-ми, играете бэкбит, и он должен максимально четко, вот малый барабан с бочкой совпадать. У многих есть фаршлаги, флемы, там, да, ненужные. Как увеличить точность? Я вам рекомендую, как всегда, Stick Control. То есть Stick Control это получается 5-я страничка. Вот она. Можете также в телеге у нас скачать, у нас есть книга. 5-я страница, и, соответственно, вот здесь вы видите упражнение, да, просто получается с 16, точнее 8 ноты, получается просто правая-левая, потом левая-правая, дальше пошли двойки, потом двойка с левой руки, парадидлы, то есть, ну, комбинации. В принципе, этой странички будет достаточно. Что вы делаете? Вы вместо, получается, удара правой рукой, то есть там, где подписано right, R, да, буква, вы играете бочку вместе с, например, хэтом. И получается всю правую руку вы играете бочка хэт. И у вас получается такая игра в унисон, и это очень хорошо может тренировать, естественно, ваше совместное играние в унисон с разными инструментами. Потом перекладываете все на левую руку, да. И, естественно, можно играть просто 16-е ноты, когда вы ведете даже те же самые обращения, да, вот как я сейчас показывал на пальцах, в прямом смысле этого слова. Вы можете играть бочкой. Сначала четверти, та, чат, то есть как раз в унисон, да, потом играть бочку 8-ми, потом сыграть бочку на слабую, то есть по-разному тренировать за счет разных рисунков. У вас получится, значит, крутая тренировочка. И, кстати говоря, тот же Колман круто рекомендует, то есть он говорит, представьте себе, что бочка там и хай-хет это ваш гитарист и басист. И никогда не нужно забывать про ноги. То есть, когда вы что-то тренируете, проходки различные, там, брейки и так далее, то играть тут, и вот поверх этого наворачиваете, играете и следите, чтобы все это игралось там, где нужно в унисон, там, где нужно это флем, там, да, ну, чтобы это все было подконтрольно и понятно. Кому нравится, ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал, внизу в описании есть Telegram, там можете скачать нашу бесплатную книжку по постановке рук, по скорости рук, в общем, много чего интересного найдете. Пишите комменты, как вам такие разборы, чего может внедрить. Мы сейчас тестируем эту рубрику, так скажем, да. А может быть, каких-то ваших артистов разобрать. Присылайте нам интересные идеи, будем рады. С вами был Михаил Тарханов. Увидимся.